Всем привет, с вами Дастер Майн, и сегодня я снимаю третий механизм, и сразу же я сниму четвертый механизм. Вот первый механизм. Это поможет для механического дома. Камин. Нажимаем, включается. В него можно положить как и это называется у нас, сейчас мы глянем, как и огненный шар, так и огниво. Вот, лично я положил огниво, смотрите. Вот, можно, конечно, много огнива положить, так будет еще круто. Вот, как это все строится. Ну, можно даже не строить, а просто вам показать. Вот. Нет, я лучше вам покажу, на всякий случай. Вот, копаем вот так вот, яма в 3 блока. Вот тут вот строим вот так вот. Берем на третий блок, ставим липкий поршень. Ставим на, сейчас, адский камень. И на него мы ставим раздатчик. В принципе, все, готово. Теперь берем вот блок любой, редстоун, и нам нужно поставить редстоун на раздатчик. Для этого нам нужно нажать Shift и положить вот так и вот так. Все, теперь это можно закрыть и поставить рычаг. Вот, все работает. Ну, сейчас загрузим на всякий случай, проверить. Вот, все работает. Так. Вот. Да, все работает. Еще можно вот украсить вот так вот. Вот, это я улучшил. Двойной камин. Его можно, например, во дворе поставить, если у вас большой двор, там стена. Вот такой он прикольный, как мангал. Вот. Нажимаем. Строится он также все по такому же принципу, только нужно больше всего. Вот, ставится 2 липких поршня, 2 раздатчика, и от кнопки вот идет сигнал. Вот, ну вот, понятно. И автоматическая печка, я ее только что построил. Ну я сниму про автоматическую печку в следующей серии. Все, всем спасибо. С вами был Дастер Майн. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока.